Приветствую вас, уважаемые зрители, подписчики и просто гости моего канала. Перед вами балканский эликсир. Этот рецепт традиционно используют для восстановления сил после простуд, при сильном истощении нервной системы или для смягчения кашля. И так как это лечебная смесь, покупать орехи нужно для лечебных целей всегда в скорлупе и очищать непосредственно перед приготовлением. Потому как орехи на свету и воздухе быстро окисляются, то есть прогоркают, из-за чего полезные жирные кислоты превращаются в токсичные радикалы, а сама смесь приобретает неприятный специфический привкус. Поэтому, если есть такая возможность, всегда покупайте грецкие орехи для лечебных смесей в скорлупе. Рецепт балканского эликсира очень простой, но для него вам понадобится погружной блендер. Итак, 100 граммов грецких очищенных орехов отправьте в чашу блендера. Залейте молоком 200 мл. Измельчите смесь до однородной массы. Затем прогрейте ее до горячего состояния, но до кипения не доводите. Дайте настояться под крышкой около 20 минут. Когда остынет до теплого состояния, добавьте 1 или 2 чайные ложки меда по желанию. Но можно обойтись и без меда. Как принимать лечебную смесь? Ее нужно выпить в течение дня за 2 или 3 приема в теплом виде. Сочетание грецких орехов, меда и молока – это классический, проверенный временем рецепт, который в народной медицине часто называют настоящим эликсиром здоровья. Каждый из этих компонентов силен сам по себе, а вместе они создают мощный питательный комплекс, который отлично усваивается организмом. Это идеальное средство при физическом истощении, после затяжных болезней, операций или при высоких умственных нагрузках. Мед дает быстрые углеводы для мгновенной энергии. Орехи обеспечивают качественные растительные жиры и белок для долгого насыщения, а молоко помогает всему этому усвоиться. Если вы страдаете бессонницей, сочетание теплого молока, орехов и меда – известное средство от бессонницы. Молоко содержит триптофан, аминокислоту, из которой синтезируется гормон сна – мелатонин. Грецкие орехи богаты магнием и витаминами группы В, которые укрепляют нервную систему, помогают справляться со стрессом, тревожностью и хронической усталостью. А мед обладает выраженными антибактериальными и противовоспалительными свойствами. В сочетании с витамином С и цинком, которым богаты грецкие орехи, это средство активирует защитные силы организма в сезон простуд и помогает быстрее справиться с первыми симптомами недомогания. Кстати, такой эликсир полезен для сердца и сосудов. Он помогает снижать уровень плохого холестерина, укрепляет стенки сосудов и поддерживает эластичность артерий. Калий и магний в этом составе нормализуют сердечный ритм. Не зря форма ядра грецкого ореха напоминает головной мозг. Омега-3 жирные кислоты и антиоксиданты улучшают когнитивные функции, память и концентрацию внимания. И один очень важный нюанс. Чтобы смесь принесла максимум пользы, никогда не добавляйте мед в кипящее или очень горячее молоко при температуре выше 40-45 градусов, потому что мед при высокой температуре теряет свои уникальные ферменты и витамины. Молоко должно быть приятно теплым. Противопоказания: аллергия на мед и грецкие орехи. И не забывайте, что смесь очень питательна. Тем, кто следит за весом или имеет сахарный диабет, нужно строго дозировать порции. И лактазная недостаточность. Если организм плохо принимает цельное коровье молоко, его можно заменить на растительное, например, миндальное или кокосовое. Хотя классический седативный, то есть успокаивающий эффект теплого коровьего молока при этом изменится. Лучше принимать такой напиток за полчаса до завтрака для заряда энергии, либо вечером за час до сна для расслабления.